В работе Octavia DQ200 при начале движения какие-то звуки издаются в районе колокола КПП. Похоже, что это маховик, так как сцепление здесь менялось 20 тысяч километров назад. Сейчас послушаем. И да, звуки издаются со стыка двигателя и коробки передач. Это четко слышно стетоскопом. Поэтому с уверенностью 99,9% это маховик. Его нужно менять. Сняли маховик. Он по итогу заклинил. Совершенно не движется ни в одну, ни в другую сторону. Для сравнения, вот так должен выглядеть нормальный новый маховик. Потихонечку, плавно смещаться. Сцепление менялось здесь совсем недавно, и если бы сразу был заменен маховик, то сейчас бы не пришлось лишние деньги тратить на повторный разбор. Поэтому при возможности, при замене сцепления меняйте двухмассовый маховик.